Плюс снежок пушистый в мае, морозец легкий, гололед. И лыжи снова доставая, в восторге я, что снег идет. Под снегом скрылись помидоры, пусть кое-где торчит одуван. И их, однако, очень скоро весенний заметет уран. И вряд ли мы весну увидим, изменницу и ягозу. Май, снег и снова лыжи. А Тютчев зря любил грозу. Шел май, 9-й зимний месяц, если считать от сентября. В режиме сутки через 10 шел снег парады серебря. Машины поливалки утром случайно залили каток. Из елок, сбереженных мудро, в домах разводят костерок. Обогреватели сравнялись с ценой с квартирами в Тюмени. Электросчетчики, вращаясь, взлетели массово к Луне. С таких погод в третьей декаде мая сам Тютчев посидел как лунь. Котов и пледы закупая, мы ждали с ужасом июнь. 29 мая 2024 год, город Нижневартовск. На заднем плане памятник покорителям самотлора. Открытие его состоялось в 1900